Топ-5 лучших моющих вертикальных беспроводных пылесосов в 2024 году. Представляю вашему вниманию топ-5 моющих вертикальных беспроводных пылесосов по цене от 14 до 20 тысяч рублей. Вертикальный беспроводной моющий пылесос – один из самых прогрессивных на рынке, будет покруче даже роботов-пылесосов, ведь он всегда под рукой. Робот удобен при запланированных уборках, например, возвращаешься из отпуска и по пути включаешь умного помощника, чтобы дома было чисто и свежо. Но если убраться нужно локально или вы разбили яйцо на полу, пролили сок, кофе, чем возиться с роботом и задавать ему новый радиус задачи, проще и быстрее взять беспроводную вертикалку. Но какую? Еще пару десятков лет назад выбора не было. Если моющий, значит Керхер. Стоили они тогда дорого, позволить себе могли только клининговые компании. Однако сегодня все лидеры бытовой техники имеют свои модели моющих пылесосов, а есть еще китайский рынок с их бесчисленными более дешевыми вариантами. Так какой же пылесос выбрать? Расскажу, как я сам отбирал модели для топа. Главный ориентир – отзывы покупателей. Я воспользовался услугами популярного интернет-маркета страны Яндекса. Вписал в поисковик «моющие вертикальные пылесосы», настроил рейтинг по популярности, запустил поиск. Не все модели соответствовали введенным данным, поэтому я завел специальную таблицу и стал вписывать туда подходящие пылесосы, а заодно сравнивать их по критериям: мощность, время автономной работы, вес, скорость зарядки. Настало время рассказать о том, что у меня получилось. Я выбрал лучшие модели по отзывам и характеристикам и расставил их в рейтинге по цене от дешевых к более дорогим моделям. Топ-5. Atwell F16. Открывает рейтинг американец Atwell F16, моющий беспроводной пылесос за 14 тысяч. Atwell специализируется на разработке инновационных устройств для дома, главный упор на технике для уборки. Отличительная черта пылесоса Atwell F16 – универсальность. За вполне приемлемые деньги он устраняет любые загрязнения, от шерсти животных до разлитых на полу жидкостей, рассыпанных круп и так далее. Несмотря на небольшую стоимость, внутри установлен HEPA-фильтр, который устраняет из воздуха в помещении мелкую пыль и аллергены. У пылесоса два отдельных контейнера для чистой и грязной воды объемом 680 и 400 мл. Есть станция автоматической очистки, благодаря которой не придется мыть пылесос после каждой уборки. Достаточно установить вертикалку на док-станцию и активировать функцию. Характеристики. Конструкция вертикальный, тип уборки влажная и сухая, мощность 150 Вт, объем контейнера для чистой воды 0,68 литра, для грязной 0,45. Время работы до 31 минуты, время зарядки 3-4 часа, уровень шума 70 дБ, вес 4,3 кг. Данный пылесос на Яндекс.Маркете купили более 800 раз, оценка 4,7 звезд. В основном положительные отклики, но есть и недостатки. Посмотрим, что говорят покупатели. Люди в отзывах в целом довольны покупкой, устраивает и мощь, и объем пылесборника, и управляемость, и даже быстрый расход аккумулятора никого не смущает. Чтобы увеличить длительность работы, просто покупают сменный блок питания. Также отметили отличные всасывающие способности, пылесос не оставляет подтеков и луж, пол высыхает мгновенно. Среди недостатков покупатели выделили маленький заряд батареи, проблемы со щеткой, неудобство очистки контейнера, а также отметили, что данный пылесос плохо собирает крошки. У модели есть две рестайлинговые версии – F16 Pro и F16 Ultimate. Они чуть покруче и, соответственно, дороже. F16 Pro от F16 отличается только ультрафиолетовой лампой. Стоимость 17 тысяч рублей. У F16 Ultimate отличительных признаков больше. Ультрафиолетовая лампа – новое расположение валика, благодаря которому пылесос способен мыть вплотную у стен. Увеличено время работы без подзарядки и сила всасывания. Стоимость 27 тысяч. Если сравнивать между F16 и F16 Pro, на мой взгляд, интереснее первое, экономичнее. Но если есть 27 тысяч в свободном распоряжении, значит покупайте F16 Ultimate, так как эта модель решила все проблемы, на которые ранее жаловались покупатели. Мощность Ultimate целых 175 Вт, очень высокая для моющих пылесосов. Время работы прилично увеличилось с 31 до 46 минут. Топ-4. Clever & Clean HV AQ800.
На четвертом месте китайцы. Пылесос Clever & Clean HV AQ800 за 17 тысяч. Он справляется с мойкой любых видов бытовых загрязнений на плитке и других поверхностях. Посмотрим характеристики. Конструкция вертикальный, тип уборки влажная и сухая, мощность 100 Вт, объем контейнера для чистой воды 0,6 литров, для грязной 0,5. Время работы до 45 минут. Время зарядки 4 часа, уровень шума 70 дБ, вес 4,5 кг. В то время как у других моющих пылесосов уровень шума держится в пределах 70-80 дБ, у пылесоса Clever & Clean всего 45 дБ. Мне также нравится время автономной работы – целых 45 минут. Это на 14 минут дольше, чем Atwell F16. При этом у второй модели рейтинга меньше сила всасывания – не 150, а всего лишь 100 Вт. Стандартный набор функций – станция самоочистки, цифровой дисплей и голосовой помощник, удобное управление и небольшой вес 4,5 кг. Давайте послушаем мнение покупателей. Людям понравилось качество уборки, функция самоочистки, долгая работа аккумулятора и удобство управления. Среди недостатков Clever & Clean HV AQ800 отмечают неустойчивое крепление и проблемы с изъятием и установкой контейнеров. У фирмы Clever & Clean есть еще две другие версии моющего пылесоса – бюджетнее и дороже. За 13 тысяч можно приобрести Clever & Clean HV 450 5 в одном, но это не моющий пылесос, а вертикалка с моющей насадкой. За 36 тысяч можно купить Clever & Clean HV 550 Pro, у которого поистине космический дизайн станции самоочистки. Ничего подобного я еще не видел. Этот пылесос работает целых 60 минут без подзарядки. Но он тоже не моющий, а с насадкой для мытья полов. Интересно, но подробно поговорим как-нибудь в другой раз. Топ-3 Thomson VH20BW02. На третьем месте французский производитель Thomson, модель VH20BW02 за 19 тысяч. Модель VH20BW02 мощная, 150 Вт, хорошее время работы, не 30-40 минут, как у большинства моющих пылесосов, а целых 50. Среди тех моделей, которые сегодня представлены на Яндекс.Маркете, работает дольше только Jimmy HW10 Pro, 90 минут, но у него и мощность в 2 раза меньше. Давайте посмотрим на характеристики Thomson VH20BW02. Конструкция вертикальный, тип уборки влажная и сухая, мощность 150 Вт, объем контейнера для чистой воды 0,45, для грязной 0,68 литра, время работы до 50 минут, время зарядки 6 часов, уровень шума 70 дБ, вес 4,3 кг. Бак для грязной воды больше, чем для чистой, обычно наоборот, долго работает, но и долго заряжается, мощность 150 Вт, вес, как и у Atwell F16, 4,3 кг. Есть необходимые функции: система самоочистки, LED-дисплей, усовершенствованная система фильтрации с HEPA-фильтром, встроенная ультрафиолетовая лампа. Наличие ультрафиолетовой лампы выгодно отличает VH20BW02 среди собратьев, так как не просто пылесосит и моет, но и позволяет дезинфицировать пространство, убивает вирусы, бактерии, пылевых клещей. В комплекте две насадки – электрощетка, насадка для уборки шерсти. Посмотрим, что говорят покупатели. Мощный, с животными в доме – отличная вещь. Также люди отмечают, что Thomson VH20BW02 одинаково хорошо справляется с сухой и влажной уборкой. Самый распространенный недостаток моющих моделей в том, что пылесосят они не очень, ворсистые ковры нередко не по зубам. Однако Thomson VH20BW02, по мнению покупателей, таким недугом не страдает. Тихий, маневренный, люди в целом довольны, но недостатки тоже нашли. Отметили неприятный запах при мытье полов, отсутствие сервисов для ремонта. Других моделей от данной фирмы на Яндекс не представлено, так что сравним Thomson VH20BW02 с теми, что уже упоминались в рейтинге: Atwell F16, F16 Pro, F16 Ultimate и Clever & Clean HV AQ800. По характеристикам и функциям уместнее всего сравнивать VH20BW02 с Atwell F16 Pro. Обе модели имеют ультрафиолетовую лампу, одинаковую мощность, вес, уровень шума. Однако Thomson работает существенно дольше, не 30, а 50 минут, а разница в цене между ними всего 2000 рублей. Если ищете недорогой пылесос с функцией дезинфекции, значит берите Thomson VH20BW02.
Топ-2 Futula Wet and Dry Vacuum Cleaner H11. Второе место забирает Xiaomi Futula Wet and Dry Vacuum Cleaner H11, китайский моющий пылесос за 19 тысяч. Взглянем на характеристики. Конструкция вертикальный, тип уборки влажная и сухая, мощность 150 Вт, объем контейнера для чистой воды 0,7, для грязной 0,5 литра, время работы до 30 минут, время зарядки 6,5 часов, уровень шума 78 дБ, вес 6 килограммов. И хотя Futula Wet and Dry Vacuum Cleaner H11 – это пылесос с довольно средними показателями, время работы совсем маленькое, а время заряда неоправданно большое, к тому же пылесос реально тяжелый, целых 6 килограммов. Все же покупатели его знают. Только за февраль 2024 года им интересовались в поисковом запросе Яндекса более 750 раз. Модель активно заказывают на Яндекс.Маркете, причем в целом люди довольны покупкой. Отлично убирает мелкую пыль, шерсть, волосы. Купил в начале января, сразу попробовали. Очень хорошо выполняет влажную уборку, щетка хорошо убирает даже въевшиеся пятна. Среди плюсов покупатели выделили удобство использования, функцию самоочистки, мощность, компактность и качество уборки. Среди минусов – большой вес, отсутствие сменных валиков, а также людям не понравилось, что невозможно снизить громкость голосового помощника и убраться под кроватью. Особых редких функций у пылесоса нет, но есть все необходимое: станция самоочистки, LED-дисплей, HEPA-фильтр, голосовой помощник. У Futula есть несколько других моделей – Futula V14, V16, V12, но у них другое строение корпуса. Эти пылесосы с моющими насадками, а в нашем сегодняшнем рейтинге полноценные моющие пылесосы. Топ-1 Kidford KT5173. Итак, настало время первого места, и здесь российский производитель Kidford, модель 5173 за 20 тысяч. Напоминаю, что сегодня места в рейтинге расставлены не по функциям и преимуществам, а по цене, от бюджетных к более дорогим моделям. Ассортимент Kidford составляет 3000 единиц товара, продают как коммерческую технику, так и потребительскую. Посмотрим на характеристики Kidford KT5173. Конструкция вертикальный, тип уборки влажная и сухая, мощность 150 Вт, объем контейнера для чистой воды 0,8 литров, для грязной 0,4 литра, время работы до 40 минут, время зарядки 5 часов, уровень шума 78 дБ, вес 4,6 килограмм. Те же 150 Вт, что и у предыдущих моделей. Большой бак для чистой воды, практически литр. Время работы больше, чем у Atwell и Futula, но меньше, чем у Thomson – 40 минут. Он чуть громче и чуть тяжелее Atwell и Thomson, но легче Futula. Те же необходимые функции – самоочистка, LED-дисплей, голосовой помощник, но нет дезинфицирующей лампы. Вместо фильтра HEPA – собственная система фильтрации, разработанная российскими инженерами. По заявкам производителя, аквафильтр лучше задерживает пыль и грязь. В баке грязной воды установлен фильтр глубокой очистки, а в его крышке тонкий фильтр. На деле хорошо, а что говорят покупатели? Оказалось всего 2 отзыва, и один из них полностью негативный. Не покупайте этот пылесос, он очень тяжелый, слабый и нужен только тем, у кого чистые полы, грязь не убирает, щетка, что вращается и втягивает мусор, отказалась работать на второй раз, теперь стоит мертвым грузом. Честно сказать, меня данный факт весьма удивил, так как на простые вертикальные пылесосы нареканий не было. Неужели Kidford еще недостаточно освоили моющую технологию? Сравним со следующей моделью KT5176, которая на 3000 дороже. Сразу перейдем к характеристикам. Конструкция вертикальный, тип уборки влажная и сухая, мощность 183 Вт, объем контейнера для чистой воды 0,45 литра, для грязной 0,75. Время работы 35 минут, время зарядки 5 часов. Уровень шума 78 дБ, вес 5,2 кг. Увеличилась мощность, но уменьшилось время работы, хоть и не намного, с 40 до 35 минут. Вес тоже стал больше, на 600 грамм. Если в прошлой модели был больше бак для чистой воды, то сейчас для грязной. Принципиальных отличий в функционале пылесосов нет, но давайте посмотрим, как рестайлинговую версию оценивают покупатели онлайн-маркета. Хороший пылесос с уборкой справляется достойно, в управлении и обслуживании прост. Моет и моет отлично, пол быстро просыхает прямо моментально.
Чудо техники! Здесь уже не 2, а 18 отзывов, и в целом это положительные отзывы, хотя недостатки тоже нашлись. Пылесос тяжелый, не просто достать емкость для сбора воды, не моет возле стен. Не моет возле стен – это глобальная проблема всех моющих пылесосов, с которой сумели справиться разве что разработчики Atwell F16 Ultimate и Roborock Diet Pro EU, у которого не один, а сразу 3 ролика, выходящих за рамки корпуса. В сегодняшнем рейтинге я отдаю свой голос в пользу известного производителя Thomson VH20BW02. Здесь самое лучшее соотношение цены и качества и наличие ультрафиолетовой лампы. А за какой моделью отправитесь в магазин вы? Или продолжим выбор? Пишите в комментариях.